Прежде чем мне тут сейчас что-то впарят, я открою вам свой рецепт кайфа от жизни. Живи здесь и сейчас, не парься. Забей на правила и будь собой. Это и есть тот самый драный лунный пес? Лунный пес! Лунный пес! Чувак, ты выглядишь как дерьмо! Просто я в шоколаде! Ты просрал свой талант на тёлок и бухло! Брось, чувак, виной женщины для поэта – живая среда! Чтобы питать талант, надо жить под музыку. Весь мир раскачивается в ритме счастья. Я буду танцевать под него, писать стихи, купаться в этой роскоши бытия и ловить вдохновение. Придется прекратить это распутство. Хочешь издать эту поэму? А иначе отправитесь за решетку. Ты желаешь мне удачи в написании великой поэмы? Когда вернусь, устрою групповуху. Приходи с мамочкой. Спасибо, лунный пес. Я просто пытаюсь наладить связи с этим сложным миром. Валим отсюда, брат. Быстрее, чувак. А он хороший пилот? Ну, у него глаукома в обоих глазах. Отлично. Смотри, не обломай мой план. Давай поиграем. Твою мать! Ты ведешь себя, как мальчик по вызову. Эй! Хочешь стрелять, так стреляй. Окей. Прикинь, Кеша тоже подсел. Да, побалуй его. Повтори-ка еще разок.